Я пришел на костер, свой лагерек. Сегодня мы разведем костер, немного там поделаем лавочку, потому что она у меня сломалась. С собой я принес рюкзак и наконец-то свой долгожданный новый штатив, ура! Вот он висит, я потом его разберу, помните в прошлом видео я показывал его. Так что мы сейчас спустимся вниз, там лед подтаивает на Элеке. Сейчас посмотрим, как там. Так что погнали. На улице не холодно, уже весна, все, март, первый месяц весны. Кстати, друзья, я поздравляю всех девушек и женщин с 8 марта. Сегодня вот 8 марта решил вот выйти, видео снять. Так что всех поздравляю. А сейчас мы идем, спускаемся вниз. По дороге я зайца видел, бежал вот на территории там нашей, где старый костер был. Он там пробегал что-то. Походу хавать искал или от леса убегал, не знаю. Сейчас мы посмотрим, как там. Вот я уже вниз спустился. Но здесь вот лед не так сильно подтаял. А вот там вот уже, да, видно, уже подтаял лед. Сейчас мы туда пройдемся. Так там сугробы, блин. Придется по сугробам идти. В принципе, не такие большие вот. Но проваливаюсь. На улице солнышко светит, ни одной тучки нету. Еще дрова надо набрать, развести костер. Да, здесь уже сугробы пошли. Да, вот здесь уже все, сугробы пошли. Вот наш лед. Да, здесь в принципе мелко. Из-за этого лед быстро подтаял. Вот. Вода уже видна. О. Не, лед немного есть, но уже все подтаяло. Вот там течет. Туда уже никак не пройти. Ну не знаю, можно пройти там. Думаю, сделать самому уже эти кружки. Поставить, может, что-нибудь даже поймаю. Но здесь видно уже. Вода есть. Лед прозрачный. Вот здесь вот вода прозрачная тоже. Не мутная, как всегда. Но в принципе уже все тает. Скоро вот, мне кажется, в конце уже марта все потает. Сейчас мы пойдем по своим следам, чтобы снега много не набрать. А то наберешь, потом мы носки мокрые. Потом приходишь домой, все сушишь. Неудобно так. Снимаешь еще как вам. Да. Ну, у нас сейчас время примерно первый час. Я вышел в 12. В начале первого. Пол первого я вышел. Сейчас не знаю, сколько времени. Наверное, уже 2 примерно. Может, даже и меньше. Сейчас пойдем по следам здесь. Разведу костер маленький. Ну, не маленький, такой нормальный. Чтобы согреться. И лавочку будем там делать. Все, идем по следам вот. Опа. О, мне ну повезло, то, что я снег прочистил. А то так бы не так уж и кайфово было. Так что все, погнали. Будем сделать там за дровами сходим. Наберем костер. Поехали. Так, друзья, поехали. Сейчас будем костер делать, разжигать. Сейчас мы возьмем, наломаем маленьких веточек. Я здесь половину наломал, еще надо немножечко. И вот здесь вот хвороста немного соберем сейчас. Так, маленькие ветки. Вот они здесь есть, в принципе. Кору надо взять. Из коры мы тоже сейчас разожгем, может быть. Возможно. Вот так вот. Так. Берем маленькие ветки. Будем пробовать и разжигать до талого. На улице солнце вышло, сейчас не так уж холодно. Не прям так уж прям морозно. В принципе,
мне вот так вот сидеть не холодно. Не холодно. Сейчас мы разожгем. И все. И будет готово. Блин, так прикольно смотришь, новый штатив, конец, дождался. Так, ну ладно, поехали. Бумага. Вот она. И вот это вот тоже не кидаю. Блин. Вот так. Так, сразу надо приготовиться. Да резко еще кидать. Так, пошел огонь. Огонь пошел. Даем маленькие веточки. Быстрее, пока что огонь идет. Все. Пошло, поехало. Горит, все. Немного начинает гореть уже. Горит же? Да, там внизу горит. Вот, начинает разгораться потихоньку. Что он там? Что на так себе горит? Сейчас мы все выкинем. Заново будем накидывать. Надо вот это не накидывать, короче. Это херня. Надо сразу такие вот маленькие веточки. Только где их взять? Ну вот вроде бы вот это вот под этой горит хорошо. Кора вот эта вот. Сейчас мы ее отодрем. Потому что кора она тоже хорошо горит. Как я знаю. Вот эта вот штука. Она очень таки неплохо горит. Только она, конечно, мокроватая, но ладно. Мне кажется, пойдет. Главное, чтобы разжиглось. Чтобы костер был. Вот. Снимаем. Снимаем. Прям с этим снялось. С этим костером вот мучиться неприятно как-то. Разводить его вообще сложно. А так пришел вот. Надо рожек с собой брать. Такую штуку для костра. Так быстро будет. Налил на эти. И все, и сиди, грейся. А так
так сейчас холодно станет. Все, и потом хрен разожгешь. Вот так вот накидать надо. А, это что это? Ветер. Ну, пошло. Вспыхнуло быстро. Давай, давай, жгись. Давай, давай, гори, гори. Главное, гори. Не горит, что ли? Они немного подгорают уже. Вот такие прям маленькие, вот такие вот ложить. О, прям малюсенькие. Чтобы горело. Давай разожгись-то, а. А то, блин, за этим лезть опасно. За травой. Потому что она прям, знаете, она где вода находится. А если я провалюсь, то это еще хуже станет. Я все равно пойду, наверное, травы наберу. И все, и приду, и надеюсь, разожгу. Все, друзья, поехал разгар. Наконец-то я дождался этого. Я вроде сходил аж туда за хворостом, добыл его. И вот сейчас сижу, разжигаю потихоньку. Ну, идет, в принципе, нормально. Костер горит, это уже хорошо. Сейчас еще подгорится там, и все, и будет вообще тема. Вот, да, пошло. Сейчас дорогу еще подкинут, вот такие вот, чтобы хорошо горело. Вот, вот так вот положу. Тупой дым. Вот так вот сейчас зажму. Во. Ну и вот это вот, которая не догорела в тот раз, кину ее тоже. Пускай догорает. Так, я поставлю сейчас. Ты... Ва. Ну, в принципе, все. Готово. Горит. Хорошо, так сказать. Вон. Все горит. Это уже плюс. Это уже плюс. Это уже хорошо, друзья, то, что горит. Сейчас лавочку будем делать. Да. На улице светло, так хорошо. Тепло. Сейчас будем лавочку, короче, сделаем. Вот это вот. Потому что здесь она, вот эта вот штука снимается. Так что будем делать. Поехали. Берем мою, то есть мой рюкзак. О, дрова, как горят. Хорошо. Перчатки надеваем, чтобы, а то вдруг сейчас еще поранюсь случайно ли. Так, сейчас дрова подкинуть надо. Это сейчас она перегорит. И что потом? Вот. Подкинем сейчас. О, горит нехорошо. Поехали. Берем молоток. И гвозди. Один гвоздь возьмем. Хватит.
вас здесь вообще все сломанное, вижу. Молоток сломался. Что сделать? Готово. Лавочку я сделал. Ох ты, бля. Лавочку сделал. Все. Фу. Да. Нехило, нехило. Сейчас пойдем залезем на свою вышку. Посмотрим, что там, как там. Так, друзья, готово. Я залез вот. Сейчас снимем эту, посмотрим, как я выгляжу. Бля, не видно. О, вот так вот сел. В принципе, нормально. Сейчас еще шапку одену. Костер пока что горит. О. Да. Эх. Нормально здесь. Весна, все тает потихоньку. Сейчас надо здесь подбить эти ступени. И все. А так, в принципе, сидеть, отдыхать вот можно. Любоваться вот на эту красоту. Видно, здесь звери еще ходят. Смотрят, что да как. Лисы ходят, звери. Я вот ходил вот здесь. Здесь пленка висит. Вон солнце. Солнце отдает тепло. Это хорошо. Это уже плюс. Плюс, бля. Плюс. Костер догорает. Ну, я, наверное, дрова еще оставлю на завтра. Если что, завтра сюда... Ну, сегодня вот пятница, я в пятницу сниму. Наверное, еще в воскресенье приду, в понедельник примерно. Вот, приду здесь снимать. Сегодня мы я наконец сегодня лавочку доделал. Дрова хотел сегодня заготовить, но не получится. Насчет дров я не знаю. Как будет время. А сейчас мы забьем вот эти вот штуки. И потом еще как пилу возьму. Там вот дрова пиляют. Если что, как пилу возьму, я, возможно, вон там вот есть эти, там сделаю лесенку какую-нибудь, ну, чтобы сидеть. Гвозди нужны мне, конечно, будут, но ничего, найдем. Я вам сейчас покажу, где я вот что хочу сделать. И все. А сейчас мы спускаемся, погреться немного. Оп. Опа. Сейчас надо погреться. Хорошо, когда птички поют.
Вот. Ого. Как здесь хватало от огня. О, камни появляются, видно. Тает все. Вот здесь вот я хочу сделать. Вот сюда вот прикласть. Может, турник может сделать. Для этого. Но еще приходите сюда вот тренироваться. Да, здесь у нас сюда, нам дровишек подкинуть. Вот эти вот последние. Вот, горит хорошо. Объектов и аномалий не обнаружено. Сейчас сюда вот сяду. Холодно, а то жарко там сильно. Не, ну в Твой принципе, Гейгер спокоен, и сердце ему прям ударит в такт. на улице все тает. Это уже главный. Это уже главное. Хорошо. Ты Птички заслужил. поют. И тут. Скоро Я весной будем тебе ходить, доверяю, долгота дня выбор увеличилась. оружия. Будем ходить весной. Снимать. Там. Приятная тяжесть под Костер там звук. догорает, пускай. Первый Все твой тает вот вокруг этого. артефакт. Все растает, потому что здесь примерно вот такая вот толщина льда. Вот здесь вот. Вот там вот здесь даже камней не видно. Хотя это все растает, и будет камни видны, и немного упадет вот эта вот высота. Конечно, поднимется и лек. Весной будем проходить, соответственно. Только там уже не пройдешь по моему ходу, потому что там все зальет водой. Придется вот что ли вот так вот, либо вот так там одно место есть. Четвертого блока Вот. рвет души на части, Ну, в принципе, костер догорает. убивая Надо надежды. было воду с собой взять, ручком, тогда он Ничто они не не будет, сухие. как прежде. Кстати, надо посмотреть, как там моя сейчас табличка. Все возьмем, посмотрим, как там табличка моя. Ждите, посмотрим. Как там таблица. Таблица. Так, Будь начеку. вот она. Лагерь не ломать. Я чувствую их в темноте. Слышите? Хищные взгляды. Где-то рядом. Пиляют дрова. Знамения в черной воде. Где-то рядом бензопила работает, значит где-то рядом дрова уже пиляют. Блин, штатив такой прикольный, его удобно в руках держать, это уже хорошо. Вот костер горит. Убежищем станет. Да, Его сейчас будем забивать, наверное. Вот здесь вот. Хотя, не знаю, оно как-то плохо, мне кажется. свинцовыми Ну там шифер лежит, его тоже куда-то надо убрать. Что с этим, с камерой? бездну Вот. носят. С камерой что-то не то было. Вот такая вот здесь у нас красота. О, Небо, башня некрополя. красота какая. Четвертого блока Поставим. Вот так. Блин. рвет души на части. Во. Вот. Это вот так. Убивая надежду. Да. Будет, как прежде. Благими намерениями. Когда я пришел, потому что когда я только начал разводить, здесь не так прям сильно мокро. Откуда Вот здесь вот хожу, здесь там, уже знаете, никогда не вернуться. вот прям лед тает. Если вот на центре этого электро развести, там просто все мотает, все и упадет. Делая выстрел, И можно так. не забывая оглянуться. Тени Чернобыля Догорает. свинцовыми тучами в бездну уносят. У нас вообще что-то говорили, то, что Это серое небо, там вот волк закрыл человек где-то там на границе башня Казахстана, вот, некрополя. вот теперь все боятся полностью. Не знаю, кто Четвертого боится, кто не блока боится, но я лично не боюсь. Потому что я знаю, то, что у нас рвет души на откуда у нас будет части, волк? У нас максимум зайцы, лисы, рыси. Рыси это там, далеко где-то. убивая надежду. Олень есть Ничто не один будет, на Черном как Яре. прежде. Косули. Про кабанов не знаю. Один раз вышел, на там себя. Вот там вот так думаю. Шакалы вот, это на хуторе. Ну все вроде бы.
так у нас волков нету, ни разу чуть не было. Ну, может, были когда-нибудь. Ну все, после того раза вообще ни одного волка нет. Их переубивали в одном все. У нас только бродячие собаки ходят, но они не по лесу ходят, там идут. Ночью уходят в этот, у нас, блин, в деревне. И все, а так вообще даже что-то не видел ни разу волков вот в этом году. Максимум только лесу вот видел, зайца, больше никого вообще, вот, даже косуль не видел. Да, костер догорает. Повезло, то, что у меня вот такой вот пультик есть. А то что-то надо, вот нажал просто и все, и закончил видео. А то так вот так вот подходить, нажимать, вырезать неудобно. А так просто нажал на кнопку и все. Да. Сегодня, конечно, мы с вами мало построили, но хотя бы что-нибудь получилось там. Хотя бы костер развели, хотя бы, там, не знаю, вот, кстати, насчет стола. Капец, он примерз. Хорошо, он примерз так. И стул примерз. Вот когда все будет отмерзать, вот это все, наверное, переставим в другое место куда-нибудь. Короче, будет здесь капитальная стройка. Много еще чего надо построить, много чего. Я посмотрю, сколько время там. Сейчас я вам даже скажу. Но я в 12 вышел примерно. Сейчас время уже почти 3 часа. Ничего так. Почти 3 часа, друзья. Ну, я уже здесь нахожусь 2 часа. В принципе, нормально. Ну, на улице, конечно, не так уж холодно. Я вообще вот сейчас покажу, куда я за дровами хожу. Когда костер разводить. Вот. Вот, видите, вот эти вот следы, которые туда ведут. Я вот туда аж хожу. И вот так вот хожу, и вон туда аж попадаю. Да, там много дров, но туда далеко, конечно, ходить. Вот это вот минус, неудобно, плюс еще снег. В сапоги вот набираешь снег, и все, и потом носки мокрые. Потом ноги мокрые. Потом заболеть можно. И все. Все. Вот так вот. Так-то, ну, костер догорает. Так-то уже на улице не так уж холодно, не как зимой. Зимой вот просто чисто возле костра сидишь и все. Потому что ты вот хотя бы туда отойдешь, руки вот так вот высунешь, они уже все замерзнут. А сейчас на улице примерно минус 6 там где-то. Не так уж холодно. Нет, когда я выходил, да, было холодно. Да, пиляют дрова. Так, ну вот эти вот дрова я оставлю, потому что я, может, сюда еще приду. Завтра, наверное, может, приду, потому что завтра, может, еще идею придумаю какую-нибудь. Прям дым в глаза лезет, неудобно. Помню, когда первое видео здесь было на старом канале. Я вон, вот аж там вот мое первое место было. Вон там. Это уже второе, вот, здесь вот. Я здесь снег наконец-то почистил. А то снега было много, да, в этом году. Больше, чем в прошлом. Сейчас я немного направлю. Вот. Снега было много в этом году. Так как в том году вот вообще мало было. А в этом году прям нормально насыпало. Из-за этого вот сейчас в марте вот не так уж и сильно тает. Хотя уже 8 марта, помню, как на 8 марта вот прям нормально таяло. Вот даже на 1 марте уже асфальт был немного открытый. А у нас там сейчас асфальт так себе открытый, если честно. Ну там видно уже тает все. Сейчас еще лед здесь растает, вот вода пойдет, рыба пойдет, щуки пойдут. Можно сетки ставить, там верши и вот кружки можно ставить. Только уже надо выплывать на лодке, потому что вода она здоровая, она глубина-то большая будет на Илеке, так что ты вряд ли как бы можешь спокойно пешком дойти. Ну, там еще плюс зависит от вода какая будет, холодная, теплая, но вода будет холодная, так что вот так вот. Я не пойму, где это пиляют. Но это рядом пиляют. Метров где-то 500-600 отсюда. Вон туда вот, если пройти сейчас, они прям рядом пиляют. А я не знаю, кто. Да. Сейчас еще домой надо прийти. Ну, домой быстро дойду. Сюда вот долго идти. По сугробам еще так неудобно ходить. Надо еще собраться. Сегодня так себе вот видео, мне кажется.
Но все равно не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и обязательно писать комментарии, потому что это очень важно. А так, в принципе, посидел на костре, развел. Там, кстати, вот насчет воды. Надеюсь, вода. Не, ну, вода будет примерзать, конечно. Мне кажется. Нормально будет примерзать. Потому что я хотел вот в свою. Это как его, в свой умывальник набрать воды. Но блин, сейчас если набирать, вода замерзнет, и опять вот набирать. Лучше пускай пока что это. Пока что вот нормально не будет тепла. Чтобы ночью было минус 6, минус 7 где-то, а вот днем плюс 4, плюс 5. Ну, в апреле где-то будет, наверное, либо в мае. Так, хорошо. Что будем ждать, пока что будет хорошая погода. В хорошую погоду можно и видео нормальное такое снять. Как раз времени будет много. Летом особенно времени будет много, так что летом будем ходить на рыбалку там. Сюда вот приходить. Ну, сюда вот мы будем приходить редко, потому что большую часть мы будем снимать рыбалку и так далее. Будем ездить куда-нибудь там. Если там костер еще догорит, пускай оттуда. Чё? Ну, в принципе, нормальное видео, мне кажется, получилось. Конечно, недолгое, как раньше, помню, 20-30 минут снимал. А так нет. Ну а с вами я буду, наверное, друзья, прощаться. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать ни одного видео. Также я создал свой телеграм-канал, ссылка будет в описании. Ну и ВК-канал тоже есть. Все данные ссылки будут в описании. Переходите, подписывайтесь. Всем до скорой встречи, всем пока.